Мы в прямом эфире. И я жду, когда Лена ко мне присоединится, чтобы начать говорить. Сегодня у нас снова, как всегда, очень интересная тема, первая из которых это продукция, косметическая продукция. Сегодня будем говорить о наших любимых продуктах. Часто нам задают вопросы, пользуетесь ли вы сами продукцией Oriflame? Каким продуктам вы отдаете предпочтение? И, конечно же, у нас есть любимые продукты, которые мы с радостью рекомендуем. Так, Лена присоединяется. Так, ага, отлично. Привет! Привет! Ты наверняка пользуешься одним из продуктов, о которых сегодня будешь говорить. Не угадала. Нет? Нет, у меня сегодня на самом деле что-то такой список получился большой. Я прям хотела даже лотерею сделать, про что сегодня рассказывать. Но это я так немножко подправляю красоту. Я пролистала каталог и решила рассказать не обо всех своих любимых продуктах, а о тех, которые у меня сейчас дома, которым я пользуюсь. Иначе это было бы действительно очень... Невозможно обо всех на самом деле, потому что я стала листать и прям закладываю, и их много реально, это очень трудно выбрать, правда, девчонки? Да. Ну, румяна вы видели в начале каталога, я думаю, их даже вообще бессмысленно рекламировать, да? Да, я эти страницы пропустил, то есть то, о чем мы еще будем говорить, или то, о чем мы уже рассказали, я эти страницы пропустила, хотя среди них тоже есть мои любимые продукты, много, вот, но все-таки. Давай, кто первый начинает? Давай ты. Давай я. Зачем ты сделала такой фильтр? Как Я ты? случайно нажала, сейчас я уберу. А то какой-то зеленый оттенок. Как ты сделаешь? У меня нет такой функции. Могу такой сделать. Прикольно. У тебя масочка такая, там масочки внизу, человечек Нет, у меня с нет этим. масочки внизу, Нету. Ну У меня ладно, есть. ладно, я так буду. Что Можно мы... с тобой поэкспериментировать. Ну ладно. Масочку. Так, кто начинает-то? Ты. Ты. Давай, говори, с какого средства начать? С уходового или с декоративного? Ну, давай поэтапно, как мы за собой, наверное, с уходом. Ну давай я начну, наверное, в общем, я начну, наверное, вот с чего. С продукта, который, который в этом каталоге идет со скидкой, и я знаю, что многие это средство любят. Это, ну, такой даже, я бы сказала, такой салонный уход. В линейке Novage у нас есть дополнительные средства для дополнительного ухода. И в этом каталоге представлен очень такой хороший вариант средств. Да? Вот это вот новиночка. У нас матирующий гель. И также на другой странице здесь скульптор для шеи и декольте. Сыворотка увлажняющая. Не знаю, будешь ты о ней говорить или нет. Нет, не буду. Я тоже в числе любимок, но сегодня я его не приготовила. Ага, и я хотела бы рассказать вот об этом своем любимом средстве. Это пилинг, обновляющий пилинг для лица. Он сейчас идет в каталоге. Я прям знала, что ты про него будешь говорить, Танюш. Да. Про пилинг, я прям почувствовала. На самом деле это один из моих любимых продуктов, который всегда у меня стоит на полочке. Раз в неделю я им пользуюсь. Вот он, да, это мой. Это очень бережное отшелушивание, деликатное, которое действительно дарит коже, ну, буквально вот здоровое такое сияние. Он содержит в себе энзимы граната, а также альфа и бета гидрокислоты, которые обновляют кожу. То есть это не механический пилинг, он не содержит никаких абразивных частиц,
Это такой кремчик, который вы наносите на кожу очищенную, оставляете на 15 минут, хотя здесь вот написано, что нужно обновляющий пилинг начищен, тщательно смойте. То есть здесь не написано даже время, которое, да, нужно держать. А в аннотации, по-моему, было написано где-то 5 минут, где-то написано 15, не помню два источника, но, в общем, я что хочу сказать, и 5 минут хорошо, 15 минут хорошо, можно начинать просто с 5 минут, да, что если вы первый раз берете, ну, вещь эта прям вот крутая, после этого пилинга кожа гладкая, и крем, и сыворотка ложатся совершенно по-другому, то есть это обязательно процедура для кожи, ну, еженедельно, да, должна быть. Почему? Потому что клеточки кожи у нас отмирают, новые рождаются, кожа обновляется, и нам нужно в этом помогать. Для того, чтобы те питательные средства увлажняющие, которые мы наносим на очищенную кожу после тоника, чтобы они лучше проникали, лучше действовали. То есть какой смысл ухаживать за отмершими клеточками? Да? Соответственно, эти отмершие клетки дают и неровный тон кожи, и неровную поверхность. А пилинг очень деликатно вот этот вопрос решает. То есть он убирает отшелушивающие, растворяет их, да, вот с помощью вот этих альфа-бета-гидрокислот, он их растворяет, и таким образом под вот ороговевшим слоем кожи, да, у нас новые, свеженькие, светящиеся, да, ну, кожа светящаяся, а клеточки все здоровые, такие красивенькие, я могу так сказать. Но на самом деле кожа, ну, просто вообще помолодевшая. И количество морщинок сокращается за счет того, что, да, поверхность выравнивается, и цвет, ну, просто вот это нужно взять себе, попробовать и влюбиться один раз. И это будет достаточно, чтобы вот этот пилинг был в числе ваших любимых продуктов. Вот. Один раз и на всю жизнь. Один раз и на всю жизнь, да. На самом деле, когда мы делали маска-марафон, да, Танюш, я помню, что ты делала пилинг прямо в эфире, вот этот, да, в прямом, и видно было очень визуально, что через несколько минут, что совершенно другой тон кожи, да, она более светлая, более ровная, поры менее заметные. И я вообще в этом смысле очень люблю наши пилинги на Novage, какие бы они у нас ни появлялись, двухфазный, вот этот пилинг, да, обновляющий, который был до него, они действительно предназначены для бережного ухода, для бережного очищения кожи, да, для бережного удаления вот этих ороговевших частичек. Поэтому для антивозрастного ухода это прям вообще must-have. Это действительно люксовый продукт, после которого вам кожа скажет спасибо. Это вот действительно так. Я сегодня прям била себя по рукам, чтобы не рассказать ничего из Novage, потому что мы говорим про эту линейку постоянно, и мне очень хочется дать место другим продуктам тоже, да, потому что их много любимых и хороших. И я в плане уходового средства расскажу сегодня, у меня тоже будет один продукт с эффектом ухода, да, для лица, но он на грани между декоративной косметикой и уходовой, поэтому о нем чуть позже. А я хочу рассказать вот про этот продукт. Давай. Бальзамчик для волос Элео, да, вот эта серия, я прям на самом деле его обожаю, у меня достаточно капризные волосы по своей структуре, их очень сложно вот так гладко уложить вообще в принципе, потому что у меня каждый волосок вот такой вот, как мелким зигзагом, да, и не каждый шампунь подходит, то есть нужен уход такой довольно деликатный, а голову я, каждый день не мою, но мою довольно часто, и поэтому... Когда я когда-то в своей юности не пользовалась никакими бальзамами и кондиционерами, было очень сложно вообще укладывать волосы. И уже когда начинаешь работать с хорошим мастером, парикмахером, да, и слушать советы, что нужно делать, как нужно ухаживать, а ты прислушиваешься. Когда я начала сотрудничать с компанией Oriflame, я узнала, для чего они таки нужны, эти бальзамы, кондиционеры. И попробовала первый раз, и я на самом деле была очень сильно удивлена. Это был не этот бальзам, это был какой-то другой, сейчас даже не вспомню какой. Но в принципе, для чего нужен бальзам уходовый, да, для волос? У нас будет, открою маленький секрет, одна из следующих тем ухода волосами, да, но я так приоткрою немножко завесу тайны. Когда мы с вами моем волосы, у нас каждый волосок, он покрыт такими чешуйками, да.
И когда мы моем волосы, вот это моющее средство, шампунь, эти чешуйки раскрывает для того, чтобы как следует промыть, да, наши волосы. И если мы в таком виде их оставляем, то их очень сложно расчесывать, укладывать, они торчат во все стороны, они как солома, да, такие становятся волосы. А у бальзамов у них задача как раз закрыть эти чешуйки, и они создают такой, как обволакивающий слой на волосочке, да, что он становится блестящим, мягким, они какие-то питательные вещества дают нашим волосам. И конкретно вот этот бальзам, он содержит масла органа и розы. Танюш, ты хотела что-то добавить, Я да? хотела сказать, потом думаю, ну ладно, мы же будем отдельный эфир рассказывать про волосы. То, что некоторые говорят, ой, там, я не пользуюсь бальзамом, после него у меня волосы там быстро жирнятся, грязнятся, а когда не пользуюсь, у меня волосы такие пушистые, они поэтому пушистые, что вот эти все чешуйки, они в растопырку, да, и, ну, это не здорово, это неправильно. И это нехорошо для волос, потому что они друг об друга трутся, образуют статическое электричество, да, они ломаются, эти чешуйки, мы этого не видим, но из-за этого очень часто секут, в том числе волосы. Да. А когда вы воспользовались бальзамом, он же тоже смывается, да, но он делает свою работу, он как тоник для лица, да, вот здесь также бальзам играет роль, он закрывает вот эти вот чешуйки взъерошенные, да, приглаживает их, у вас волосы становятся гладкие, блестящие, и он офигенски пахнет, как вся серия Элео. Да, вот Я, кстати, по секрету взяла себе это маслице новое. У него очень красивый цвет у флакона, то есть, если, ну, видно, наверное, немножко, да, на камеру, когда вы смотрите на свет, вот так, на просвет, да, он реально прям изумрудный, драгоценный такой флакон. Я еще не тестила, но к следующему нашему мероприятию обещаю вам свои впечатления рассказать, да? Так ну вот я хочу сказать, вся эта серия, она таким ароматом обладает парфюмерным, то есть после него волосы просто, ну, шикарные. Я вчера делала маску для волос, тоже Елео, под полотенце, на сухие волосы под полотенце, потом мыла волосы. Ай, прям вообще совершенно, да, другие волосы. Сколько ты минуточек держала? Я тоже взяла себе эту маску, у меня стоит в ванне. Я ее еще держала, пока вот просто я сделала на сухие волосы, просто все волосы обмазала прям смачно, как краской для волос. Накрыла полиэтиленом, накрыла полотенцем махровым. И, ну, минут 20, наверное, 30 я посидела с ним. Вот. Один хороший очень плюс, когда с ребенком дома уроки делаешь. Я сижу, у меня тут рядом на туалетном столике масло для ногтей, там крем для рук. Я сижу там, пока с ним он делает, я, ага, маску для волос сделала. Мамочки знают, о чем говорят, да. Да, да. Мамочки знают, о чем говорят, это прям must-have. Как сэкономить время, ухаживать за собой, сделать с ребенком уроки. Но на самом деле, девчонки, возьмите на заметку, да, вот эту коллекцию, и масочка, и вот этот бальзам идут сейчас в каталоге на страничке, сейчас я вам скажу, 131. И я всегда себе его беру, когда он идет со скидкой, потому что вот у меня закончился недавно, и я один раз помыла голову без этого бальзама, и масло у меня еще для волос закончилось. Это была трагедия. Я прям бегом в офис оттуда. Поэтому у меня сейчас этот еще не закончился, видите, а уже полный тюбик в ванной комнате стоит на полочке, потому что он должен быть обязательно. И я сейчас, Танюш, прежде чем ты сказала, мы будем говорить о новинках, да, в понедельник, да, у нас будет эфир про новинки. Я таки попробовала бустер. Я хочу похвастаться. Причем я провела эксперимент, как бы я подробности расскажу, ну, в понедельник, да, мы будем это обсуждать и говорить про этот продукт более детально. Но я вам скажу, что я вчера на ночь сделала эксперимент. Я левую половину лица намазала кремом с бустером, а правую, как обычно, только кремом. Да. И я должна сказать, что даже крутой Novage, я выложила даже у себя в сторис, даже крутой Novage, эта штука делает круче. Я думала, что круче невозможно, но делает круче. И сегодня утром я его уже использовала с дневным кремом на все лицо. Мне очень понравилось, поэтому берите себе. Ну, работает, да? Да, работает здорово. Он делает крем другой консистенции, становится по-другому наносится, да, и кожа нежнее, еще нежнее, мягче. В общем, обалденная штука. Мне захотелось еще какой-нибудь бустер попробовать. Может быть, новиночка что-то из себя возьму. Хорошо. Так что прям классно. Но это так, отступление от темы. Продолжение темы лица и в темы серии Optimus, один из моих любимых продуктов, это уже знают все.
И все мои друзья и клиенты, кому я рекомендовала это средство, они теперь заказывают его на постоянной основе. Это сыворотка, увлажняющая сыворотка Optimals. Она подходит для всех типов кожи. Она гелеобразная, такая, я вам сейчас покажу. Это мое домашнее. Вот она. Тут уже половины нет. И всегда, когда... Тут мы не совпали. А? Тут мы не совпали, могу тебе передать. Да. И что я хотела сказать? Это must-have на любое время года. Зимой, когда сухой воздух, она очень хорошо восстанавливает, да, у нас водный баланс. Летом, весной, соответственно, тоже, да, после зимы восстанавливает. Летом очень хорошо использовать ее после солнечных ванн, скажем так, да, то есть когда вечером кожа у нас после дня там, да, получила порцию солнца, очень хорошо кожу увлажняет и успокаивает эта сыворотка. Ну и реально, вот как я познакомилась с этой сывороткой, я просто в какую-то весну посмотрела на свою кожу и поняла, что за зиму она постарела. Постарела не потому, что там образовалось много морщин глубоких, да, там что состарилась кожа, а постарела за счет сухого воздуха. Образовалось много мелких мимических морщинок, и кожа становится более тонкой, как такой вот пергаментной. И я взяла себе это средство, с ним совершенно все по-другому, и сейчас я пользуюсь не на постоянно, сейчас я кожу восстановила, я теперь знаю, как правильно, да, ухаживать за ней именно в зимне-весеннее время года, и совершенно другая кожа с этим средством. Периодически я ей пользуюсь не на постоянной, да, то есть у меня то эссенция увлажняющая, то вот эта сыворотка, и я безмерно ее люблю. Она подходит не только женщинам, она подходит мужчинам, потому что после бритья, когда кожа раздраженная, она также очень хорошо успокаивает кожу, увлажняет ее, и тоже кожа становится нежная. У мужчин на лице нежная кожа. Они тоже это любят, кстати. Вот, поэтому рекомендуйте это средство. Это прям must-have, Танюш. А? Это прям must-have про мужскую кожу. Я себе беру на карандаш, это очень интересно. Да, это must-have для мужской кожи. Я уже ни одного мужчину подсадила, честно вам скажу. Вот, ну потому что я рекомендую это от чистого сердца. Я говорю, что это тебе надо, это работает, и это действительно работает. Вот, у меня даже нет других слов. Вот я не знаю, что там какой-то полный состав, да, что там такое. Просто вот она нужна. Поверьте, она работает, да. Да. Я тестила эту сыворотку тоже, брала в пробничках. Она действительно очень хорошо увлажняет, она классная. Но у меня на тот момент было уже другое средство, да, поэтому я не стала ее покупать. Но мне понравился этот эффект, и я тоже ее рекомендовала. И девочки, кто взял по моей рекомендации, тоже шикарные отзывы. И я вот сейчас заметила, кстати, тоже, не только после зимы, а в принципе, вот мы сейчас находимся дома большую часть времени, да, кто соблюдает режим самоизоляции. И отопительный сезон еще не закончился, да, топить стали меньше. Но я заметила по себе, что кожа на лице стала суше. Да. То есть она у меня комбинированная, но я сейчас заметила, нанося какие-то средства, крема, делая маски, что она стала суше. Вот я стала активнее пользоваться пребиотиком, да, для кожи, вот этой эссенцией увлажняющей. И сыворотка обязательно, ну, у меня сейчас экологен я вам показала, да, но сыворотка – это обязательный этап ухода утром, вечером. Эссенцией я пользуюсь 1 раз в день, потому что в другой раз я себе делаю либо маску, либо скраб, да, ну, какие-то другие этапы входят, вошли уже в мою жизнь, и это очень приятный такой момент. И нужно, мы же рано или поздно выйдем из самоизоляции, правда, да, мы выходим на улицу, и хочется, чтобы, ну, кожу прям напитать влагой хочется. Вот мне сейчас, например, очень захотелось пропить курс Акваглоу. Я прям чувствую, что это нужно. Я, знаешь, что еще хотела добавить? Вот некоторые женщины думают, ой, я все равно дома, что мне, типа, париться? Можно и кремом не пользоваться. Но, как ты правильно заметила, воздух стал суше. Я тоже буквально вчера заметила, стали волосы. Почему я... Так, надо сделать маску для волос. Пользуюсь все время одним и тем же. Волосы мою даже сейчас...
чуть реже, да, то есть могу себе позволить там, ну, грубо говоря, да, не, там, такую вольность. Однако волосы вот прям сухие, кутикулы сухие. Я поэтому говорю, что я сажусь с Егором делать уроки, я начинаю. Так. А я, кстати, нашла еще один способ применения масла Илео, ночного. Оно же там с касторовым маслом. И я брови Классно. мажу. Классно. Вот. Вторая фишка сегодняшнего дня. Вот, поэтому это вот уходовые средства, это прямо сейчас на них надо делать акцент в своем домашнем уходе, в своем домашнем, да, у себя, да. Знаете, какую штуку заметила? Вот мы говорим иногда, что руки у нас одни на всю жизнь, да, и чтобы их поберечь, тоже иногда нужно на них и дорогое средство наносить, в том числе там делать себе масочку, может быть, с ночным кремом для лица, да, там с коллаген, и сыворотку для лица можно на них нанести. А я вчера, когда бустер тестировала, мы как обычно делаем, но для того, чтобы пипетка не прикасалась к коже, чтобы это было экологично и правильно, да, то есть я нанесла сюда крем, да, потом капнула сюда, я нанесла вот сюда. И я все время средства уходовые, тональные наношу вот сюда, на левую руку, на эту область. И у меня здесь кожа стала мягче, чем вот с другой стороны. Да. И я думаю, что надо, наверное, периодически то вот сюда наносить, то вот сюда, то на другую руку. Да. Потому что ты крем тут размешиваешь, остатки, ну, втираются, да, потом. И, соответственно, как-то надо равномернее это делать, чтобы за ручками... волос тоже, да, там себе на волосы нанесла, остаточки так распределил, так. Да, чтобы такое, на коленке можно еще, да, остаточки там тоже как бы, ну, каточки. А вот, кстати, не в тему, да, не в сегодняшнюю тему, у меня нет сегодня крема для ног, но, да, вот некоторые думают, что крем для ног, это значит, вот только чисто стопы. А, да, господи, да до колена, пожалуйста, да, это же можно тоже. Конечно, да. Особенно на колени. Колени же тоже кожа более грубая, поэтому все средства подойдут. Вообще, вот, например, Ален Мавон, когда приезжал, выступал в Москве, да, это руководитель-разработчик всей нашей линейки Novage, наших средств ухода за лицом, он говорил, что пребиотик нужен всему организму, не только лицу. То есть вот это средство было разработано, эссенция для лица. Живут бактерии. Да, и он говорил, что я, как бы, по совету многих консультантов, которые начали это делать, он говорит, я воспользовался вашим советом и начал наносить эту эссенцию тоже на все тело. Он говорит, реально, как бы, она работает, да, проверена на себе, проверена на лидерах, поэтому... Слушай, я вот это дорогой продукт, но... надо тоже. Да, я пробовала наносить на руки, на ноги, очень приятное ощущение. Это дорогой продукт, но мы с вами себе тоже дороги, девчонки, правда? Конечно. Мы живем один раз, как бы с нашей кожей. Вот я сегодня увидела тоже в одном сторис, мне понравилось. Одна девушка говорила, мы же с вами, когда покупаем себе новые сапожки, мы за ними ухаживаем, кожаные, да? Мы их мажем кремушком, мы их протираем, там, влажно, потом насухо. Мы покупаем для них дорогие средства, да, но сапожки вы поносили сезон другой, вы можете их поменять на новые. А кожу нашу мы с вами не поменяем на новую, она у нас одна, поэтому нельзя на ней экономить, да, нужно как бы бережно очень относиться. Это самый большой орган на нашем теле. Да. Ну что, дальше я? Да, давай. Да, давай. У меня средство, которое я сказала, пограничное между декоративной косметикой и уходовой, да? Да. Я не могу про него не рассказать, это страничка. Ой, тут у меня плохо видно. 80-я страница каталога. Видите, у меня прям осталось вот немножко, но у меня в офисе есть еще один флакончик, поэтому я себе его заберу. Да, причем в каталоге, оно вот в этом каталоге конкретно 6-го периода, оно не очень удачно представлено в плане фотографии, да, смотрите, как она красивая. Да. Это эликсир, это уходовый эликсир, но который играет и декоративную роль в том числе. Но это продукт, который я называю 5 в одном, да, потому что у него сразу несколько эффектов. Во-первых, он содержит гиалуроновую кислоту, которая связывает молекулы воды в коже и, соответственно, удерживает в ней влагу, что сейчас очень актуально, да, в этот период. Во-вторых, он содержит экстракт белого чая, что дает антивозрастной эффект. Да, это нам с вами тоже важно в определенном возрасте. Эта коллекция подходит для всех возрастов, да, это средство. В-третьих, это средство, которое суживает поры на вашем лице. Это особенно актуально для обладателей жирной комбинированной кожи. Причем оно совершенно не тяжелое, то есть никаких утяжеляющих ощущений на вашем лице не будет.
В-четвертых, это праймер, да, то есть выравнивает микрорельеф кожи, оно такое прозрачное, это средство, оно как микросиликон, да, наносится на лицо. Вообще невесомая текстура, абсолютно очень. Да, чтобы это... Это не силикон, нет, это именно эликсир, да, с антивозрастным эффектом. То есть такой гельчик, да, гельчик гелеобразный. Но он при этом заполняет микрорельеф кожи, то есть выравнивает рельеф вашей кожи. Когда вы потом наносите тональное средство, вам, во-первых, нужно его в 2 раза меньше. Во-вторых, оно великолепно распределяется на лице. И в-третьих, лучше держится макияж. То есть как праймер оно работает на 100%. И пятое, это вот эти перламутровые частички, очень красивые, да, такие розовые. Их на лице не видно, но это средство, я думаю, сейчас видно по моей коже, придает лицу такое сияние, да, я им сегодня пользовалась. Но у меня сверху еще другой мой любимый продукт, про который я сейчас прям сразу расскажу. Да, я знаю, что ты тоже пользуешься. Вот, и передам потом тебе слово. Давай я сейчас про 2 продукта подряд, ладно? Давай, да. Вот. И очень, очень здорово такой вот эффект сияния дает, да. Мне очень понравилось, когда я когда-то зарегистрировалась в Oriflame, начала ходить на мастер-классы. Одна наша с тобой общая знакомая, моя тезка, там рассказывала, что когда вы пользуетесь, она рассказывала про другое средство, да, но она говорит, иногда в пудру в рассыпчатую добавляют золотистые тени, да, для чего? То есть это получается такой деликатный... Да, это получается такое деликатное сияние, что у вас как будто внутри лампочку включили. То есть кожа становится такой светящейся, свежей, да, красивой. Вот это средство у меня именно для этого эффекта. Ну и плюс антивозрастной я очень в нем ценю. В общем, вот это 5 в одном, это то, что должно быть в арсенале любой девушки абсолютно. И та-да-да-дам, сверху на мне. CC крем Giordani Gold с этого же разворота каталога. У меня оттенок светлый на мне, девчонки. И сегодня я наконец-то, Таня, распечатала продукт, который просто нужно брать вместе. О, ура! Это... Дай воды потом запить. Да, мой хороший, сейчас. Держи. Кисточка, кстати, сейчас идет вообще, я знаю, почему она у Лены, потому что обычно эта кисточка дорогая, но в этом каталоге она идет очень дешево для такой профессиональной кисти. Она идет всего по 319 рублей. Или она в прошлом каталоге была? Она была в прошлом каталоге, блин. Она была в прошлом, в этом каталоге она тоже идет, на этом же развороте, Танюш, равно как и кисточка Giordani Gold, моя любимая. Да, она идет 499, хотя она и этих денег тоже стоит. Ой, мне кажется, она вообще не важно, сколько она стоит, потому что это настолько бомбические ощущения, она плотная и при этом очень мягкая, да. Великолепно распределяет тональные средства. Вот видите, вот я распределила, вот она прям все очень это, вообще... Офигенская. Очень экономно расходуется с ней тональная основа, потому что, ну, прям вот наносится тонким-тонким слоем. И это нереальное удовольствие. И кисточка, она очень удобная, она везде проникает. Вот где крылья носа, да, где сложно растушевать, ей очень легко, и главное, это очень быстро получается. То есть главное по массажным линиям все делать, да, и раз-раз-раз, и у вас тон на лице, то есть буквально прям 30 секунд это занимает. Чем хороша вот эта штучка? Ну, давай. Да? Ну, давай. Во-первых, это CC-крем, да, CC-крем это значит, он увлажняет. То есть здесь не только маскировочный эффект, но и эффект увлажнения. Очень легкая текстура, причем увлажнение интенсивное, да, что нам опять-таки сейчас очень важно. Очень легкая текстура, то есть полупрозрачное покрытие такое. Она и при этом тоже, кстати. Да, вот при таком легком покрытии она очень классно маскирует несовершенство кожи. Вот я сейчас маски все отключила, да, которые включала в начале эфира. Как бы видно, что тон лица ровный, причем абсолютно не тяжело, да, очень комфортное ощущение на лице, прям такое увлажненное. И эта штучка, соответственно, предотвращает развитие возрастных изменений кожи. Да? То есть это тоже антивозрастной эффект. И то, что я кроме этого в этом средстве ценю, кроме увлажнения, вот этой легкости, маскировки, у него SPF 35, да, то есть фактор защиты, который для возрастной кожи очень важен, 35. И у него хороший объем. Да. В отличие от всех тональных средств, в том числе Giordani Gold, которые есть в Oriflame или в других компаниях, и по объему 30 мл, в этом тюбике 40 мл, девочки. И учитывая, что это тюбик,
ну уж так уж, когда совсем заканчивается, можно его разрезать и той же кисточкой остатки средства использовать. Так что must have. Он бывает в двух оттенках, естественный и светлый. У меня светлый, но и тот, и другой великолепно адаптируется под кожу. То есть если у вас кожа среднего тона, вам подойдет любой, вообще любой. Да. У меня очень светлая кожа, я пробовала естественный, мне он на загар, да, вот как для моей светлой очень кожи, он на загар великолепно ляжет. Если у вас кожа смуглая, да, берите себе естественный оттенок, ну и со светлым вы тоже не прогадаете, потому что наносится полупрозрачной вуалькой. И очень легко растушевывать лицо и шею, не видно границы, потому что оно ложится очень нежно. Вот, но прям в комплекте. Да-да. Мой совет. Ну, мое любимое еще одно средство также будет уходовое, но для тела. Мы с тобой сейчас говорили про эссенцию увлажняющую, что она тоже подходит для тела, и крема для ног, они подходят для коленок. А еще вот эта вот серия, она идет сейчас... Я хотела его взять. Я хотела его взять, но думаю, Таня точно про него расскажет. Что хотела рассказать? Про скраб. Вот, можешь рассказывать про скраб, потому что я расскажу про масло, крем-масло. Скрабы у меня дома. У меня 2 других продукта тут лежат, 3 даже. Я только, кстати, один про запас взяла. Ну, в общем, это вся серия шикарная. Например, вчера буквально я принимала ванну с расслабляющим средством, и она делает воду такой мутноватый, вот как будто в молочной ванной лежите. Это такой кайф. И ароматы этой серии, вот здесь, к сожалению, не ароматизированная страничка, невозможно передать, но он потрясающий. Слушай, у меня стоит это средство для ванны, я когда листала каталог, на него посмотрела тоже. Я просто, пенную ванну очень люблю, и до карантина очень редко ее принимала, к сожалению, потому что времени все время нет. А сейчас вроде как немножко дома времени чуть побольше, я хочу с этим маслом тоже в ванну. Я легла в ванну с этим расслабляющим маслом, нанесла себе маску на Вейдж, не помню какую, укрепляющую какую, наверное, какая она там, подтягивает. А у меня спа есть новиночка, я взяла себе новиночку. Вот. Я уже тестила ее. Я прям легла, и прям такой кайф, и потом я еще... сделала скраб для тела, ну не скраб, не солевой, а перчаточками нашими. И дальше вот это крем-масло. Почему оно называется крем-масло? Потому что это вот густое, как мягкое масло, которое, вы знаете, из холодильника вытащили, положили, да, и вот оно вот такое вот настоящее. Вот здесь написано даже, да, с текстурой взбитых сливок. Действительно плотная, но совершенно не жирная. Не жирная, да? Не жирная, да, совсем? Жирная. То есть она хоть и называется крем-масло, но совершенно не жирная. Вот такая банка. Дай понюхать. Дай понюхать, Танюш. На, нюхай. Бери. Нету? Вот. Видите, оно вот такое вот, то есть оно даже держит форму, то есть как я его выгребала оттуда, так оно и держит, оно не расплывается. Как ты уже много использовала. Что? Как ты уже много использовала, говорю. Я потому что им постоянно, вот после скраба я пользуюсь им. Помимо этого у меня еще есть лосьон для тела и крем для тела, причем я распробовала только сейчас, после того, как уже только в распродажах, мне кажется, и сейчас в распродаже есть вот этот крем для лица, крем для тела, да, крем для рук и для тела, который каштан. Для меня был раньше запах, такой слишком яркий. Сейчас я балдею. Вкусный, сладкий. Вот этот вкусный, сладкий, а вот этот такой свежий, морской какой-то. И вот я много себе нанесла, но я сейчас по рукам. Вот видите, вот он вот такой вот. Что он делает? Он очень хорошо кожу увлажняет. И действительно, аромат такого морского бриза. Я, как всегда, сделала неправильно. Надо было на одну руку, чтобы сравнить. Я сразу ведь на две. Мы с тобой сразу умные, конечно. И вот видите, видно, вот она, кожа. Очень хорошо распределяется, сразу впитывается, не остается никакого ощущения плотного, жирного. И это обязательная процедура для
кожи тела, ну, например, там, да, для ног. Ты мне тоже рассказывала, да, про свою консультацию с дерматологом, и я тоже потом про это читала, когда кожа у нас начинает шелушиться или начинают образовываться вросшие волосы, это в частности происходит от недостаточного увлажнения кожи. То есть мы хорошо ухаживаем за руками, там, за лицом, а вот за кожей ног, именно, да, вот от стоп, там, да, и до колена, и выше, мы ведь не такое внимание уделяем, а вот особенно зимой, когда мы в колготках ходим, в сапогах, или вот, да, на солнышке, когда это очень важно, то есть кожа будет чувствовать себя хорошо тогда, когда она хорошо увлажнена. И большинство проблем изначально от недостаточной увлажненности кожи. Возникают там уже дополнительные какие-то. Да, сейчас закреплю так. Ну, для нас что важно вообще, как для биологического организма, да, вода и еда. Вот в данном случае увлажнение – это как раз вода только для клеток кожи, да, а едой для нее будут витамины, минералы, то, чем мы организм поддерживаем. Поэтому увлажнять очень важно всегда и везде, и жирная кожа в том числе нуждается в увлажнении. Да, я, кстати, не сказала самое главное, ну, не самое главное, да, за счет чего. Эта вся серия, она содержит натуральные экстракты водорослей, и, соответственно, да, вот известен тот факт, насколько водоросли тоже хорошо влияют на состояние нашей кожи. И вот масочка, которую ты взяла, она также содержит экстракты этих водорослей шведских. Ах, прекрасно вообще. Поэтому я тебе прям завидую. Вот, прям, да, вам. У меня оно есть, я просто еще не тестировала, да, у меня запечатано. Бери, У давай. меня просто из этой серии есть масло для тела, у меня есть мусс для тела, у меня есть средство для ванны, у меня есть скраб из этой коллекции, маска для лица у меня есть из этой коллекции. И я все жду, появится ли в каталоге маска для рук из этой коллекции, потому что у меня уже закончилась практически, а я прям жить без нее не могу, она очень здорово восстанавливает кожу. Я на ночь ее все время наношу, даже как крем просто, да, не всегда как перчатки, и прям обожаю. Поэтому у меня вся эта линейка есть, но мыло уже вообще 100 лет у нас уже, да, в ходу такое. И я ее обожаю, просто до крем-масла я еще не добралась, потому что она вся серия с маслами, да. Прям сияет кожа. А до этого такая была, ну, походила я сегодня, да, днем не пользовалась кремом для рук, и вот прям эффект на коже. Кто дальше? Я? Коже. Ну, давай я. Ну, давай. У меня тоже уходовое средство, и тоже для кожи. Вот такой большой класс. Это тоже must-have, мы что-то, мне кажется, давно про него не говорили, в принципе, да, у меня как раз такой большой флакончик, как идет сейчас в каталоге. Прямо в конце каталога, там целый разворот, и все в XXL объемах, кроме талька для ног, кстати, здорово, что он у нас тоже появился. Этот продукт уже 10 лет с компанией Oriflame, и я знаю, что он просто коробками закупается, когда он идет в сезон по хорошим ценам, по хорошим скидкам, потому что это вещь универсальная, и я что-то аналогов особо даже не помню в каких-то других компаниях, да, во всяком случае, настолько востребованных аналогов. Да. Он бывает в разных вариантах. В следующем каталоге у нас будет новиночка на обложке сзади, да, там будет новый спрей. А это классика, классический вариант, причем большой, его очень надолго хватает. Это охлаждающий дезодорирующий спрей для ног. Но покупают его не только потому, что он охлаждает и дезодорирует, его, кстати, тоже можно носить и на голени, да, это актуально очень летом. Но покупают его потому, что он обладает антибактериальным эффектом еще, как вся, собственно, наша серия для ног. Он с маслами эвкалипта и мяты, и брызгать его можно не только на ступню, да, не только на голень, то есть не только на ножки, но и в обувь, ребята, в обувь. Ну да, я летом на ножки его прям как раз. И в сапоги можно, и в ботинки можно, и во всем можно на самом деле. Да, ну как бы вы пришли, сняли обувь, проветрили, брызнули туда, да, и до следующего использования он у вас свою работу сделает, этот спрей. Ножки помыли, промокнули полотенцем, побрызгали и пошли опять-таки, да. То есть этот продукт на самом деле очень востребован.
Я знаю, что он очень востребован в тех профессиях, среди тех, кто носит очень много закрытую обувь. Вот я служила раньше, да, и когда целый день на службе в ботинках, в туфлях, в берцах, супруг у меня тоже служил, и я ему такой флакончик дала с собой на работу, он в шкафу поставил. Не прошло и суток, он пришел, говорит: Лен, ты заказ будешь делать? Я говорю: буду. Он говорит: закажи еще 5 штук. Я говорю: куда? Он говорит: у меня ребята увидели, попробовали, да, и как бы попросили, потому что и с тех пор у нас этот спрей прямо у меня в заказе всегда по несколько штук было, потому что он пошел в народ. И многие очень клиенты, и многие знакомые просят им заказать, потому что это действительно эффективное средство, которое позволяет сделать походку легкой, которое позволяет чувствовать себя комфортно в любой абсолютной ситуации, да, и с приятным ароматом, и с таким вот эффектом, и довольно экономично. Поэтому прям must-have очень рекомендую. Сейчас актуально, мы с вами начинаем снимать обувь потихонечку, да, и как бы на улице становится тепло, и это очень-очень важно. Так что обратите внимание, он сейчас в конце каталога. Юль, тебе тоже нравится этот спрей для ног? К нам присоединилась Юля, наша любимая визажист, с которой мы провели несколько занятий плотно. Я вот как раз... Юля, у нас сейчас идет конкурс визажистов, ты же можешь участвовать на премию. Да, он в онлайн-режиме, он не продолжается, он только запустился. Надо Юле скинуть информацию обязательно. Да, Юлечка, он сейчас во всем информацию. Да. Да, Юлечка, у тебя есть возможность в миллионе поучаствовать. В общем, хотела про другое средство рассказать, но зашла Юля на эфир, и я решила рассказать вот про это средство, которое сейчас... А я его не стала брать, потому что думала, что ты его возьмешь. Я его взяла, это мое, оно уже заканчивается. Специально смягчающее средство с экстрактом черной смородины и с витамином Е. Это бочоночек, которого хватает очень надолго. А почему это называется, скину, Юль, почему называется специальное смягчающее средство? Потому что оно специально смягчает любые участки кожи тела. Соответственно, для кутикулы, да, когда мы обрабатываем, например, наши ноготочки, изначально это средство было создано как крем для век, соответственно, тоже можно его использовать. Если вы чувствуете, что у вас пересушена там, да, кожа сухая, мимические морщинки, можно вот такими вбивающими движениями буквально, да, то есть аккуратненько пальчиком с чистым, да, после душа промокнули, да, вот, набрали на пальчик и вбивающими движениями нанесли. Очень хорошо успокаивает раздраженную кожу. Опять же, да, вот бывает на ветру, когда вот кожа себя вот, ну, не знаю, как у вас, у меня такое бывает, вот здесь прям такая раздраженная, прям раз, все прошло. Для обветренных губок и, в принципе, как бальзам для губ, и Юля не даст соврать, и она нам это говорила, да, что прежде чем нанести губную помаду, нужно использовать какой-нибудь бальзам, и говорил вот про это средство. На локоточке, где у нас сухая кожа, на пяточке, от ожогов. Компания, когда в 70-х годах произошла в Европе, ну, такая трагедия, да, произошло крушение поезда, компания поставляла это средство в качестве благотворительной помощи для пострадавших от ожогов. Вот, так что это... Когда еще, помнишь, цунами было огромное? Ну, вот это... Лет, наверное, 10 назад, там тоже компания в огромных количествах, потому что были там и наводнения, и пожары, там все было. И компания тоже благотворительностью, там, самолетами отправляла разные средства, в том числе вот это. Ты говоришь, у меня мурашки побежали, потому что компания никогда не остается в стороне от событий, и сейчас тоже она помогает очень хорошо, поставляет в больницы витамины, крема для рук, жидкое мыло. Но это дорогого стоит, да, с каким партнером мы сотрудничаем в компании. Вот, поэтому вот это... Юль, причем это не единичное количество, это десятки... Зависла. Лен, зависла, я надеюсь, что это я. У меня просто обновиться хотел, телефон хотел обновиться, поэтому я исчезла на секунду. Вот, это десятки тысяч, да, то есть компания помогает врачам, которые сейчас на передовой, да, борются с новым вирусом, она поддерживает их для того, чтобы
они могли обеспечить должную гигиену, да, и поднять свой иммунитет. И это на самом деле, ну, серьезный такой вклад Да. в ситуацию, да, вклад людей. Это очень-очень ценно. Вот. Кто? Да, кто следующий? Давай я. Я просто вернусь, ты просвещаешь средства, ну давай. Я хотела еще вот про это изначально рассказать, но не изначально, не изначально, а вот сейчас хотела рассказать, и мы про него редко говорим, но уже настолько к нему привыкли. Это средство для снятия лака без ацетона. Оно бывает нечасто в каталоге со скидкой. Сейчас у нас со скидкой, поскольку у меня заканчивается, то я себе его обязательно возьму. Почему я люблю это средство? Я закладку, в каталоге где-то. Сейчас я сегодня немножко рассеянная. Вот, оно идет всего по 319 рублей. Почему я беру, почему я пользуюсь этим средством? Потому что оно очень хорошо растворяет любой лак. При этом действительно не содержит ацетон. И я однажды даже поспорила с мастером по маникюру. Она меня убеждала, что наше средство содержит ацетон. Но я-то знаю. Я нашла информацию, я залезла в интернет, я перерыла. И действительно, это средство не содержит ацетон. Оно содержит какой-то, как это называется-то? Я не химик вот совсем. Ну, формула, да, другая. То есть группа одна ацетона, да, вот содержащая, но это не ацетон, это другая формула, которая бережно удаляет лак с ногтей, не повреждая, не пересушивая ногтевую пластину. При этом нет никакого резкого там какого-то неприятного аромата, а приятный, очень ванильный какой-то остается аромат на ногтях. Ну вот, какой-то такой. И главное правильно им пользоваться. То есть вы наносите на ватный диск, смачиваете ватный диск и прикладываете к ноготочку. Держите, ну, буквально несколько секунд. И потом аккуратненько удаляете. За один раз. Не нужно там тереть, да, раз мы все, и мы удалили. У нас ноготочек также по-прежнему блестит, не белеет, да, как от ацетона. Все там. И не желтеют потом ногти. Потом не желтеют ногти, не приходится их восстанавливать. Ногти не желтеют, лак, да, не остается, не нужно вот этих вот дополнительных усилий прикладывать. Я это средство просто очень люблю. И снимает любые оттенки лака и любого состава, то есть там с какими-то блестками, там, да, ну, понятно, что с такими нужно носить обязательно. Это очень приятно. Как там делают-то? Сердечки вот так делают. Да. Вот, это вот мое пятое средство, про что я не буду рассказывать. Я расскажу. Я не могу рассказать. У меня два вот таких средства. Я знала. Вот почему я не захотела про него рассказывать. Давай. Мы сейчас вдвоем про него расскажем. Давайте я начну с карандаша. Давай. Не помню страницу каталога, она у меня где-то заложена, да? Где-то заложена. Вот, нашла. Нашла 61-я страничка. Это карандаш для бровей. У меня на самом деле несколько наших средств для бровей. Ну вот тенями я, наверное, не очень активно пользуюсь. Мне как-то карандашом быстрее, а я люблю очень быстро делать макияж. У меня есть джордановский карандаш, да, у меня есть тени для бровей, которыми я люблю расчесывать. Вот, потому что это вообще прям провел кисточкой и все. Они, кстати, тоже сейчас в каталоге на том же развороте идут. У меня оттенок средний, который коричневый, да? Оттенок коричневый. А карандашик у меня... у тебя? Нет, я говорю сейчас про тушь для бровей. Тушь для бровей у меня оттенок коричневый. Но сегодня на мне не она. Да, сегодня на мне вот этот карандашик. Я беру себе пепельный, который посветлее на каждый день. И чем я его люблю? Он толстенький, то есть им очень быстро прокрасить брови. Они у меня и так мохнатые, да, поэтому мне немножко тон придать, и все, мне даже форму придавать не надо. И на другой стороне здесь есть хайлайтер. Да, вот такой светленький кончик. И им очень быстро и удобно делать нюдовый макияж, то есть я хайлайтером наношу вот сюда под бровь, прям раз, пальцем даже иногда растушевываю. Я наношу его вот сюда в уголок глаза,
И иногда им даже делаю блики вот здесь на верхнем веке, да, то есть это хайлайтер. И уже Ты меня сейчас получается глаз... А? Ты меня сейчас сподвигнешь. Сподвигнула? Да. И на самом деле это очень быстро, поэтому он у меня всегда равномерно заканчивается, карандаш, потому что я пользуюсь обеими сторонами, да. И это очень быстро, это очень удобно. Вот когда нужно макияж такой за 5 минут сделать, да, раз, и все сияет, все, глаза уже объемные, даже если вы без теней. Юлечка, спасибо, твое одобрение для меня прямо Да. очень ценно. Даже если я не успеваю где-то воспользоваться тенями, да, иногда можно румянами тут чуть-чуть тень положить, да, бежевыми, так тоже пальчиком раз-раз. Но уже смотрится взгляд объемным, открытым за счет вот такого вот эффекта. В общем, очень люблю этот карандаш, рекомендую. Он 2 в одном, да, и цена на него сейчас очень-очень хорошая. То есть нашей скидочкой получается прям вообще выгодно. И та-да-дам, тот продукт, в котором мы станем совпали, наконец, под конец эфира. Да, Не сговаривайтесь, Юля. Мы совпали. Да, Юля, у нас сегодня эксперимент на самом деле. Мы решили рассказать про свои топ-5 продуктов из каталога 6-го периода, не сговариваясь, да, то есть каждый выбрал свою 5, но вот 6 у нас получились по факту. Да. И я выбирала, исходя из того, что вот про это Таня точно, наверное, расскажет. Я вот про это расскажу, потому что список-то не из 5 топ, как вы понимаете, а больше. Очень люблю эту тушь, не зря она называется No Compromise. Она да? у меня на глазах. У тебя и у меня на глазах. У меня тоже прям в один слой я нанесла буквально. Обожаю за счет того, что для ее смывания не нужно специальных средств. Поэтому, когда тоже экспресс-макияж, и когда ты знаешь, что у тебя вечером не будет особой силы, надо как-то быстро привести себя в порядок, и вообще вот, да, это прям must-have. У нее пушистая щеточка. Я, в принципе, очень люблю полимерные щеточки, не люблю пушистые, вообще вот не люблю. Очень давно не пользуюсь пушистыми щеточками, но это единственное, которое меня покорило, тушь с пушистой щеточкой. Оказалось, что ей очень хорошо и удобно прокрашивать. Для меня это вот, на каждый день. Давайте вот так. Пока, Лен, пока я воспользуюсь случаем. Для меня это тушь на каждый день. Почему? Потому что действительно, чтобы ее смыть, не нужно дополнительных усилий, и я аккуратненько ее снимаю, и оставшийся там макияж могу смыть нашим гелем для удаления макияжа Novage. А также она делает реснички пушистыми, вот естественные, то есть это не, например, не тушь там, да, которая дает экстремальный объем, а она дает объем, но очень такой естественный. И ресничек много, они пушистые, они расчесанные, они шикарные. Да. Будь здоров. И смотрите, хотела еще такой маленький лайфхак, да, как... Мы обычно тушь наносим в завершении макияжа, то есть на лице в это время есть уже тон, у кого-то есть уже румяна и так далее. Мой must-have, как не задевать кожу лица, особенно, да, когда вы наносите, но при этом, чтобы была зафиксирована рука. У меня на самом деле, ну, в силу спорта, которым я занималась, у меня вот этот сустав достаточно фиксированный, поэтому я могу красить ресницы даже в такси, ну, зная, где там лежачий полицейский, да, чтобы... Не заехать в глаз, но тем не менее я делаю вот так. То есть я упираюсь в скулу мизинцем, да, вот так вот. И другой глаз я прокрашиваю вот так, разворачивая руку, чтобы не загораживать себе зеркало, чтобы не орудовать левой рукой, которая... Вот мне левой рукой неудобно, да, потому что, ну, я правша, мне левой рукой неудобно. Все же так пользуются. Да, да. Не все, кто-то в другую руку берет. Я вот крашу вот так. Но вот эту руку я ставлю, вот так, если мне надо, там, да, для фиксации, ставлю мизинец. Вот, это такой мой личный must-have. И еще очень важный момент, не все знают, что когда... Профессиональный визажист пользуется нашей тушью. Да, пользуется. Смотрите, тушь нужно доставать и убирать винтовыми движениями, да, вот так, если вам нужно набрать на щеточку, винтовыми движениями выкручиваете, вытираете кончик и потом уже наносите. То есть не надо делать вот так. Вы таким образом нагоняете кислород туда, в тюбик, да, и тушь быстрее сохнет. И вот так тоже не надо делать. И вот так тоже не надо делать. Потому что бактерии лишние нам совсем не нужны. Я бы хотела прям
жирный такой восклицательный знак поставить на этой туши, потому что я, как всегда, провела ненароком эксперимент с этой тушью, помнишь? В общем, я Да, попала с этой тушью под ливень. Это был прям буквально, когда она появилась, и еще особо не было такой, да, истории с этой тушью. И я попала под дождь. И у меня были мокрые волосы, у меня были мокрая одежда. Тушь не и потекла. мокрые ресницы, И но она не ресницы потекла. были мокрые, да, я не сказала, ресницы тоже были мокрые, но тушь не потекла, она осталась на ресницах. Они там, конечно, там, да, мокрые там склеились, но она осталась. Вот. А помнишь, в офисе мы тоже эксперимент проводили. И Да, холодной водой я ее не смогла смыть, а теплой водой она прям раз так шик-шик, и прям пластинка да. снялась. Вот, так что Так что проверено на пушках. можно брать да, Проверено на к пушках. лету, если там, да, или кто-то в бассейн ходит, или там на море собирается, или просто на речку там, да, если хочет поехать все равно красивыми, с ресницами, например, да, очень хороший такой вариант, на мой взгляд. Ну и опять же, дожди никто не отменял. Очень классный продукт на все времена, на самом деле. На отдых прям вот самая топ в косметичке должна быть обязательно. Да. Очень классно. Тем И более, что если с вы... хорошей скидкой. Да, и есть еще вариант такой туши в красном тюбике с мелкой щеточкой, да, кто любит более такую Это мелкую. пушистая щеточка объемная, а вот эта тушь такая же термосмываемая, то есть смывается теплой водой, но подкручивающая. Здесь маленькая, аккуратная щеточка, прям маленькая-маленькая такая, с короткими щетинками пушистые. Вот. Да, единственное, первые 2-3 раза, когда вы ей будете красить, вот тушь, которая в красном колпачке, она когда свежая, она довольно жидкая, она очень здорово наполняет кисточку. Да? То есть нужно кисточку хорошо вытереть об краешек тюбика для того, чтобы слишком много не нанести первым слоем на ресницы. Но зато ей можно... Да, зато этой кисточкой можно прокрасить самые мелкие реснички, вот в уголках глаза, прям нижние реснички, мелкие, где вы не достаете обычный пушистый. А еще, может, историю расскажу про эту тушь. У нас уже, правда, время уже давно все закончилось. Про эту тушь у меня... Нам главное эфир сохранить, Таня. Лен, ты меня прости ради бога, но эфир со вторника я не сохранила. Проведем еще раз. Я внепланово, наверное, уже просто расскажу, потому что это невозможно 2 раза уже подряд я рассказала тему, забыла сохранить. Ладно. В общем, про эту тушь. У меня подружка заказывала эту тушь термосмываемую черно-объемную. Очень она ей полюбилась. И вот в очередной раз, когда она пришла, говорит, Таня, мне бы тушь. Я говорю, слушай, нет, есть вот такая. Я говорю, ну если что, ты можешь кисточки поменять, а состав-то один и тот же у туши, просто кисточки разные. Она, ну давай. И вот, значит, она взяла эту красную, подкручивающую, термосмываемую. И когда потом снова эта тушь оказалась со скидкой, черная, да, я говорю, твоя любимая тушь со скидкой. И скидываю картинку, где обе туши со скидкой. Она говорит, да, классно, только у меня теперь красная любимая. А вот так вот. Танюш, у нас там по времени, наверное, мы прям час с тобой поговорили. Надо сохранять эфир, и буквально через 3-4 минутки мы выйдем поговорить об антиоксидантах, да? Да, возвращайтесь. Юля, возвращайся, мы еще расскажем интересно. Все, да, давайте. Давайте, до встречи.